В этом году из Дорожного фонда области выделены средства в размере 30 миллионов рублей на проведение ремонта уличной дорожной сети в городе Буй. В настоящее время у нас уже прошли торги и по 6 объектам. По одному из объектов это, заключен уже контракт, и работы проводятся. Это выполнение работ методом пневмонабрызга. И по 5 контрактам в настоящее время идет стадия заключения контрактов, и в ближайшее время подрядчики приступят к работам. Что касается вот этих 5 объектов, в частности речь идет о ремонте автомобильных дорог. Это по улице Дзержинского, где асфальтовое покрытие. Это от переезда до улицы Вологодской, по улице Вологодской от улицы Дзержинского до Возрождения. Улица 1 мая, от улицы Карла Маркса до Октябрьской революции. Также будет ремонтировано полностью асфальтобетонное покрытие на улице Островского, начиная от улицы Красной Армии до перекрестка с Парижской коммуной. Ну и кроме этого у нас будет заключен контракт, вот уже сейчас в стадии тоже заключения, на выполнение работ картами. Туда у нас входят улицы 3-го Интернационала, переулок Радищева, Комсомольская, еще ряд там улиц. Все работы планируется завершить, часть работ до конца августа, часть работ у нас до конца сентября. В период закрытия дорог для движения большегрузного транспорта у нас была совместная работа организована с ГИБДД, и мы выявляли транзитный транспорт и те, что на территории города находятся, у которых нет разрешения на проезд по городу именно в момент, когда дороги закрыты. И, соответственно, водители вынуждены были оформлять эти разрешения. Эффект есть, могу сказать, что от этой работы было выдано свыше 200 этих разрешений на общую сумму порядка $500 000 рублей. В первую очередь при выборе приоритетов мы исходим из того, что это транзитная улица. Это те же Дзержинского, Вологодская, 1 мая, 3-го Интернационала, Карла Маркса. И полагаемся на тот опрос, который мы в 2016 году проводили. Островского, она одна из центральных улиц, она является параллельной улицей с Октябрьской революцией. В принципе, ремонт этой улицы нам позволит, я думаю, незначительно, но тем не менее разгрузить все-таки Октябрьскую революцию, чтобы чтобы поток основной там пустить. То есть приоритеты были таким образом расставлены. Что касается проведения работ, у нас на сегодняшний день 2 основных подрядчика определились. Это, соответственно, Кострома Автодор. Это у нас будет по улице Вологодской и по улице 1 мая. Все остальные работы, это Дзержинского, Островского и работы по картам, это у нас будет Кострома Дорстрой. Это костромская организация. В принципе, посмотрели, организация неплохая. А мы уже работали с Кострома Дорстрой нет. Кострома Автодор у нас, в принципе, все работы на сегодняшний день выполняют. Это у нас на территории города эти работы выполняет ДЭП 35.